узкая печка, пол деревянный, лавка и свечка, котик Мурлыка, муж работящий, вот оно счастье, нет его слаще. Ах, если бы сбылась моя мечта, какая жизнь настала бы тогда. Ах, если бы мечта сбылась, какая жизнь тогда бы началась. Я без поддержки как-нибудь замуж, лишь бы забаву, выгодно замуж, дом ее чтобы